Театр под открытым небом. Областной академический театр совместно с творческими коллективами города провел премьерный показ постановки «Чары купальской ночи». Видели премьеру и наши корреспонденты. Ночь на Ивана Купала с танцами, прыжками через костер, спусканиями венков на воду, сожжением чучела языческого бога Ярила. Все это воссоздали актеры областного академического театра имени Магара совместно с театром огней и коллективом Барабанза и отобразили в театральном действии под открытым небом чары Купальской ночи. Такой постановки, как «Чары Купальской ночи» в театре еще не ставили, признается его директор Валентин Слонов. Здесь актеры работают как на берегу, так и на воде. Все участники действия долго и тщательно готовились к этой работе, изучая культуру того времени. И я взялся шукать аутентику справжнюю. И аутентика справжня уже была пошукова в народных звичаях язычного периода часа. Подготовка велась очень тщательная, потому что мы ушли так сказать, от представлений, которые мы знаем, видели и так далее, и окунулись уже в 9-й, 10-й век. Именно с этими инструментами и проводились все ритуалы. Будут ритмы, которые, скажем так, сопровождали поджиг огня. Тесно на театральных подмостках областному академическому театру стало уже давно. Это не первая постановка театра под открытым небом в реальной обстановке. Ранее зрители могли увидеть постановки Тарас Бульба и Мамай на острове Хортица. Такой театр – это новый уровень, где зритель становится еще ближе к действию, уверены авторы постановки. сцені все рівно такі речі можна робити. сцена може і те витримати, але все таки люди сидять в такому. О, дивіться, тут зараз приїжджають глядачі, і вони все ж таки будуть присутні в реальному вимірі. Цей реальний географічний, астрономічний, фізичний вимір. А тут ніби вони об'єднуються: живий вогонь, жива вода, живий пісок, живе дійство, живий звук. Театральное действие без единого слова из уст актеров привело зрителей в откровенный восторг. У многих сложилось впечатление путешествия во времени. Только современная аппаратура и подсветка из-за деревьев выдавали 21 век.